Храп считался раньше богатырским, но сейчас это одна из самых проблем больших в медицине сна и одна из самых источников финансирования медицины сна. Потому что сейчас доказано, уже не никаких сомнений, что храп является признаком недостаточного кровоснабжения мозга. Человек обычно лежит на спине, у него спадает верхнее небо, прилипает к нижнему, и воздух плохо проходит, поэтому возникает звук громкий. И вот это вот нарушение оксигенации приводит к недостаточности кровоснабжения мозга. И человек во время сна часто просыпается, но он этого не сознает. Это только можно при регистрации специально обнаружить. Это типа апноэ, да? Да, это апноэ сна, это тот самый и есть, да. Вот и храп, это есть апноэ сна. И апноэ сна неизбежно приводит к инсульту.